Это новости на БТБ. Здравствуйте. Заседание Кабинета министров открыл сегодня президент Украины Петр Порошенко. Все присутствующие почтили память погибших в зоне АТО минутой молчания. Кроме главы государства, на собрании министров и спикер парламента Александр Турчинов, глава областных администраций столицы. Почему на заседании правительства присутствует руководство страны регионов и какова повестка дня? Об этом нам расскажет наш корреспондент Наталья Пругар. Она на связи со студией. Наташа, доброе утро тебе. Тебе слово. Здравствуй, Катя. Да, действительно, сегодня заседание Кабмина проходит в нечто необычном режиме. На нем присутствует президент Петр Порошенко, спикер парламента Александр Турчинов, главы ОГА, а также руководители всех силовых ведомств. Скажу, что начал заседание глава государства с того, что сказал, что он впервые присутствует на заседании Кабмина со времен президентства и заверил всех, что Минский протокол о перемирии принят на основе мирного плана украинского президента президента. Также отметил, что с 5 сентября с нашей стороны никаких военных действий не ведется и отметил, что Украина никогда не поступит со своей независимостью и территориальной целостностью. Собственно, предлагаю послушать прямую речь президента. Украина не сделала жодных поступок в питании Украина не сделала никаких уступок в вопросе своей территориальной целостности, в вопросе своего государственного устройства. Еще раз подчеркиваю: сейчас идет война за независимость Украины, не более, не менее, чем за существование нашего государства. И мы никому не сдадим ни вопрос суверенного устройства государства, ни вопрос независимости, ни вопрос территориальной целостности. Мы остаемся соборным и унитарным государством. И стоит отметить, что сегодня на заседании Кабмина должны заслушать главу погранслужбы, а также министра обороны Украины. Будут говорить о обороноспособности страны. Президент отметил сегодня также, что предприятия оборонного промысла работают в кругло... почти в круглосуточном режиме. И каждый день для армии они могут вырабатывать почти 30 единиц техники. Также Арсений Яценюк отметил, что что оборонные укрепления должны э, строиться максимально быстро, чтобы э, препятствовать вхождению российских войск. Ну и это вся информация, поскольку заседание продолжили уже за закрытыми дверями, без прессы. Ну и больше смотрите уже в нашем следующем выпуске, Катя. Да, спасибо, Наташа. Напомню, с нами на связи из Кабмина была корреспондент Наталья Пругар. Она продолжает следить за событиями в стенах Кабмина. Ну а мы продолжаем выпуск. Российские военные и боевики активизировались в районе Луганска, Лисичанска и Алчевска. Об этом сообщает Дмитрий Тымчук, руководитель группы информационного сопротивления. Кроме этого, для российских оккупационных войск на Донбассе с территории России бензовозами активно завозят дополнительные горюче-смазочные материалы. Но уже ночью террористы российские войска вновь грубо нарушили условия перемирия. Минувшая ночь прошла без потерь среди личного состава сил АТО. Вместе с тем зафиксировано шесть обстрелов позиций блокпостов, которые удерживают наши военные. В частности, с применением артиллерии были обстреляны позиции пехотинцев в районе населенных пунктов Старолапса, Пески, Авдеевка и аэродрома Донецк. Дважды с применением установок град и артиллерии были обстреляны позиции сил АТО вблизи населенного пункта Тоненькая. В свою очередь вооруженные силы Украины продолжают придерживаться договоренностей о прекращении огня. В Мариуполе и населенных пунктах Новозовского и Тельмановского районов с 10 сентября вводится особый режим контроля за перемещением транспорта, сообщают в Горсовете Мариуполя. Въезд в город со всех направлений с 20.00 до 6.00 разрешен только лицам с мариупольской пропиской. Выезд в это время суток будет полностью запрещен. Также ограничено передвижение колонн автомобилей, инженерной и крупногабаритной техники, подъезд и подход к позициям сил АТО, фото и видеосъемки. Военных объектов. Россия должна незамедлительно вывести свои войска и технику с территории Украины. С таким заявлением выступил министр иностранных дел Германии Франк Вальтер Штайнмайер. По его словам, есть договоренность о выводе всех российских подразделений и техники из Украины. Это было одним из условий для прекращения огня и начала мирных переговоров на заседании трехсторонней контактной группы в Минске. Глава немецкого МИД выразил надежду, что Россия всерьез намерена завершить кризис в Украине и не использовать перемирие для наращивания своего его присутствие на Донбассе. Постпреды стран ЕС сегодня обсудят расширение секторальных санкций против России. Соединенные Штаты, в свою очередь, завершают подготовку новых санкций против России. Решение об их введении зависит от хода урегулирования ситуации на Донбассе. Об этом заявила представитель Госдепартамента США Мари Новые ограничения могут коснуться финансового, энергетического и оборонного сектора в экономике России. Кроме этого, Марихар добавила, что предварительные выводы Совбеза Нидерландов по крушению малазийского Боинга в Донецке области совпадают с версией США. Что стало причиной гибели украинских бойцов под Иловайском? Объективные обстоятельства или просчеты военного руководства? Ответ на этот вопрос ищут военные прокуроры. В рамках расследования сейчас ведутся допросы, в частности, начальника генштаба Виктора Муженко, командующего войсками Южного оперативного командования Петра Литвина и руководство вооруженных сил высшего эшелона. Об этом заявил генпрокурор Виталий Ярема. По его словам, в бою под Иловайском погибло не менее 200 украинских бойцов. Напомню, что в понедельник в Мариуполе президент Украины Петр Порошенко пообещал наказать виновных. В Национальном банке работают над созданием института маркер-меркеров. Об этом регулятору помогает специальная миссия МВФ. Новый институт поможет радикально реформировать валютный рынок и минимизировать риски валютных колебаний, считают эксперты. Больше об этом расскажет Роман Кофт. На валютном рынке вскоре появится институт маркетмейкеров. Национальный банк отберет 15 крупнейших банков, которые будут удерживать котировки валют в узком диапазоне. К работе над созданием маркетмейкеров привлекли специальную миссию Международного валютного фонда. Потому сейчас специально приехала миссия, которую лично я вызвала во главе с Георгиевым, которые еще раз обсуждают с нами эту идею, более еще технический ассистент, который к нам приезжает, потому что все равно они хотят утвердить, они хотят понять, почему мы это делаем. Пока же на рынке объемы торгов остаются незначительными и даже небольшой перекос между спросами и предложением может существенно отражаться на скачках курса. Механизм маркетмейкеров может существенно сгладить эти колебания. Объем рынка он ну, реально смешной. Да? И сумма э, в 10-20 миллионов может реально курс загнать как в одну в другую сторону. Поэтому Национальный банк должен иметь инструменты и раскрывать все карты, на мой взгляд, не обязательно. Намного важнее, чтобы был результат. Намного важнее, чтобы эти все перекосы, которые происходят, их было как можно меньше. На снижение объемов торгов повлияли несколько факторов. Во-первых, безусловно, сказывается ситуация на востоке. Падение промышленного производства привело к снижению экспортных поступлений, а пик сельскохозяйственных продаж еще не наступил. У нас остановилось как сахимы в Донецке, потому что у нас остановилась да нет, сталь, потому что у нас мединвест с заводом Ильича производит на 50% меньше продукции, потому что не может к сожалению. До сих пор э, подвести коксующиеся угли себе да, из-за того, что инфраструктура развалена. Снижение объемов торгов банкиры также связывают с введением налога в пенсионный фонд, который уплачивается с 1 апреля в размере полпроцента. Финансисты предлагают его либо отменить, либо перенести на конечного покупателя. Он покупает валюту. Покупаешь валюту, заплати 1%. Но банк, который торгует между собой, если он начинает каждый банк по, цепочке добавлять эти полпроцента, вот мы имеем раскачку рынка только на этом. Для увеличения предложения на рынке Национальный банк уже ввел обязательную стопроцентную продажу валютной выручки. Впрочем, некоторые экспортеры умудряются найти схемы, как ее припрятать или придержать. Председатель НБУ Валерия Гонтарева считает, в Украине необходим закон о трансферном ценообразовании. Тогда валютная выручка не будет прятаться на заграничных счетах. Вот как я вам скажу, прячется валютная выручка, чтобы вы все поняли. Мы можем искать ее здесь в банках, но найти мы ее можем только на швейцарских трейдерах, потому что не приняв закон о трансферном ценообразовании, сюда валюту не заводят. Когда ее хотят спрятать валютную выручку, ее в страну не заводят, потому что в стране ее найдет очень такой пыльный национальный банк, который дуже проссыплывал, чая контракты. Впрочем, валютное поступление в страну в ближайшее время увеличится после начала сезонных продаж сельскохозяйственной продукции украинскими аграриями. Пик экспорта еще не наступил. Но в НБУ призывают быть бдительными. Россия воюет с Украиной не только на Востоке, но и на информационном фронте. Поэтому важно помнить, валютная паника – лучшее оружие агрессора. Роман Ковтун, Даниэль Городецкий, Михаил Чаркин, БТБ. Фильм «По воды» или «У цветов есть глаза» режиссера Олеся Санина будет выдвинут от Украины на премию «Оскар». Такое решение принял Национальный Оскаровский комитет. Наша лента будет представлена в номинации «Фильм на иностранном языке». Во всеукраинский прокат картина выходит 12 ноября. Она снята на основе реальных событий, переносит зрителя в Украину 30-х годов прошлого века. Авторы показывают все ужасы сталинских репрессий. В фильме задействованы более ста незрячих со всей Украины и странствующие музыканты Кабзари. Напомним, что 87-я церемония вручения премии Оскар состоится в Лос-Анджелесе 22 февраля. На этом у меня пока вся информация. До встречи.